Сейчас ты узнаешь, какие обновления хотят игроки, какая новая механика может поднять гетто и над какими обновами, возможно, уже работают. В видео нет никакой гарантированной информации или инсайдов. Автор просто делится своими размышлениями и фантазиями о том, как может измениться проект Majestic RP. Пока мы ждем обновлений, самое время ввести мой промокод Таран при регистрации либо в чате /promo-taran. Он даст тебе $50 тысяч и 7 дней Platinum VIP при достижении 3-го уровня. Некоторые из предложенных идей, скорее всего, даже чисто технически невозможны. Также я собрал самые интересные ваши идеи с форума. Для удобства будет два раздела: обновления, над которыми уже скорее всего работают, и предложения, собранные мной в моем комьюнити. Начнем с очевидного: новая работа дальнобойщика. О ней бурно вспомнили, когда мы перешли на платформу Alt-V. С новой синхронизацией появилась возможность добавить фуры и сделать к ним нормальные прицепы. Исходя из того, что некоторые блогеры уже делали видео с такими фурами на тестовом сервере, а также на официальном канале Majestic они были продемонстрированы. Можно предположить, что над ними работают уже как минимум год. Также я помню, что где-то видел, что кто-то из разработчиков говорил, что они работали над такой механикой еще на Rage, но из-за ограничений платформы и синхронизации это было невозможно добавить в рабочем виде. Из предложений игроков хотелось бы увидеть голосовую рацию для дальнобойщиков. Это было бы просто плюс 100 к атмосфере, и работники предупреждали бы друг друга об ограблениях на дороге или где идет перестрелка. Оплату безналом не принимаем, только аналом. Гони, ешь твою корень, гони! Обновление семей, вторая волна. В прошлом году Majestic подарил нам офигенную систему семей, но вот прошел уже год, выявились недостатки в балансе. Crime семья зарабатывает намного больше гос, и в принципе уже система понемногу приелась. Но исходя из слов разработчиков, возможно уже в этом году нам подарят обнову с семьями и отбалансят госветку. Из видео Логана с геймдизайнером можно предположить, что речь шла об обновлении семей, что будет добавлена какая-то новая и уникальная механика. В 2023 году вышло долгожданное обновление с семьями. Сможет ли Majestic удивить крутым обновлением в 2024 году? Да. Прям крутым, да. Я не могу сказать, что вы этого не ожидаете. У вас мысли, вы по-любому об этом. Без сомнений, вот так сказать. Я сам жду эту систему, вот. Новые марки китайских авто. По слухам, есть такие идеи добавить новые авто китайских производителей. Хотелось бы увидеть такие модели, как Geely, Haval, Exet, Li Auto и, конечно же, танк. У нас и так в обычных автосалонах китайские версии настоящих машин. Почему нам в этих же автосалонах не заиметь нормальные китайские машины, а не GTA-шные инвалидки? Обновление Weasel News. Разработчики давно говорят, что эта фракция получит обновление, но мы до сих пор приезжаем на офис, чтобы заказать рекламу или подать объявление. Я придумал пару функций, которые были бы в кайф. Возможность отправки объявлений через телефон, планшет или в специальном меню внутри здания Weasel News. А уже сотрудник, вне зависимости где находился, мог бы обработать ваше объявление и отправить его. Приложение Weasel News на всех планшетах, где можно было бы посмотреть историю новостей объявлений за сегодняшний день, проверить статус вашего объявления или заказать целую рекламную кампанию. Более тонкая настройка транспорта в ЛСК. Опять же, эта тема тянется еще с Rage MP, и игроки действительно хотят настраивать многие детали своих авто, как они пожелают. В интервью Котовского опять же можно услышать, что они работают, и мы должны понимать, что возможности у разработчиков не безграничны. Кроме того, что надо прописать точный план всех систем, их нужно еще воплотить технически, визуально, сбалансировать и протестировать. Обновление с взаимодействием с машинами в гаражах, в офисах, обновление тюнинга ЛСК и так далее. Ну, из перечисленного я могу сказать, что одна система как минимум была подготовлена еще до перехода. Выйдет одна система, будет подготовлена уже вторая система. И очень много тех заданий геймдизайнеры уже придумали, что можно реализовать на Alt-V. Далее мы переходим к интересным приложениям с форума. И идеи мы взяли вплоть с 2020 года. Интересный факт. Плавая в идеях, обнаружил, что очень много предложений по улучшению мода, которые были предложены еще в 2020 году, непосредственно добавлены только недавно. Из часто встречаемых это радар для измерения скорости авто и работу эвакуаторщика. С
Спортивные игры. Ходили просьбы добавить на проект такие механики, как футбол, баскетбол, теннис и тому подобное. На форуме нашел предложение о добавлении столов для шашек. И это действительно интересная затея в плане коммуникации между игроками. Все же весь проект не должен сходиться на тулеве и фарме. Внедрение какого-то места для игроков, в котором они могли бы общаться и коммуницировать с друг другом. Где были бы спортивные игры, шашки, шахматы, может лото или игра в бутылочку. Мое предложение как вариант добавить сайт знакомств в планшете, где выкладывались бы анкеты игроков или же механика Тиндера. Глобальное обновление стандартных работ. Мусоровоз, автобусник или инкассатор — это база. От них уже попахивает нафталином, как от твоей любимой бабули. Инкассатору расширить бы функционал. Кто по сути такой сейчас инкассатор? Печень на медленной и даже не бронированной машине, которая ездит как автобусник по точкам. Из конкретных приложений возможно привязать эту работу к силовым структурам, чтобы а. у сотрудника было с собой оружие, б. в случае ограбления сотрудник бы откидывал код для подмоги. Вы сейчас подумали, из-за обычного ограбления на трассе откидывать код? Нет. Ввести новую механику ограбления инкассаторов. Это даст контент как самим инкассаторам, так и крайму. По конкретным правилам сейчас проходиться не будем, но из приблизительного, чтобы группа из нескольких машин и человек могла заблокировать инкассатора и начать взлом машины для получения определенной суммы. А в это время инкассатор мог бы вызвать подмогу, а если он с напарниками, непосредственно отбить нападение. Не правда ли работа заиграла бы совсем другими красками? В работу мусоровоза добавить два варианта работы. Классический сбор мусора и работа на мусороперерабатывающем заводе. Классический мусоровозу после нескольких рейсов приходилось бы приезжать на завод и разгружаться. А уже сотрудники на заводе производили бы сортировку мусора. Чтобы всегда работали и там, возможно добавить какой-то невидимый ресурс в виде мусора, чтобы если нет мусора на заводе, игроку приходилось бы садиться и ездить его собирать. Таксисты, хоть уже и имеют свое приложение на телефоне, но если вы хоть раз работали таксистом, знайте, что оно в большинстве случаев бесполезно, так как там никогда нету заказов, а когда они появляются, вы просто не успеваете их брать. Добавить возможность таксисту вставать в очередь заказов, где дождавшийся своей очереди таксист автоматически получал бы заказ и ехал на него, конечно же с возможностью отказаться. И тогда заказ передается следующему в очереди таксисту. Поднять сумму поездки в 5-10 раз. Но чтобы сбалансировать экономику работы, какой-то процент забирал бы автопарк в качестве комиссии. У нас в штате 9 баров. Но по сути самый функциональный и популярный это бар номер 9. Было предложение добавить работу повара. Стандартная работа с градацией рангов, где в зависимости от ранга менялось бы место работы, зарплата, должность. Дойти от посудомойки до шеф-повара. Как вам затея? Все котлеты на смарку! Что? Это что за блюдо-то? Химоза какая-то здесь валяется! Ну и последнее в теме работы, но не последнее в самом видео, это полноценная работа охотника. Животные у нас есть, разделка тоже, разные виды мяса присутствуют, но кататься и охотиться вне сезонного пропуска мало кто может представить. Да, вы сейчас начнете говорить: ага, давай подчистуемся, спиздим у другого проекта. Но нет, мы можем охоту легко привязать к существующей системе крафта. Добавить рандомное выпадение разных составляющих при разделке туши. С последующим продажей этих предметов скупщику или на маркетплейсе. Кишки, клыки, мочевой камень, да даже непереваренный гриб или крыса. Я лично знаю несколько людей, которые даже не для самого заработка, а для получения кайфа охотились бы. Но в том виде, в каком сейчас находится охота, это просто бесполезно. Следующий подраздел будет посвящен обновлениям в сфере гос-крайм фракциях и семей. Сейчас все ЕМСники сплохнут, когда услышат про принятие вызовов в планшете, а не через команды. С моей точки зрения, функционально это можно легко привязать к какому-то КПК или отдельной вкладке в планшете ЕМС. Игроки давно просят об этом, но движений навстречу в этом вопросе пока что я не вижу. Для РП как вариант добавить большую медленную машину для вакцинации или прохождения медкомиссии в госструктурах. Хочу обратить внимание, что именно по РП. Сюда также вписывается забор крови за небольшое вознаграждение, но для этого необходимо пройти быструю медкомиссию. А плавно ввести и подвязать эту систему можно через сезонный пропуск, где
эта процедура была бы в виде одного из заданий. Следующее предложение с форума заслужило отдельное место в моей душе. Добавить силовым структурам ограждение с отключением коллизии. Это охрененная идея для проведения рейдов, оцепления места проведения массовых мероприятий или забастовок для избежания ДБ. Сделать их можно с какого-то ранга или выдаваться строго лидерам. Исчезать с дороги они могут по истечении определенного времени. По своему опыту я помню, когда было военное положение, мы перекрывали на какое-то время въезды в город. Но сделать это в практическом плане невозможно. Фармила в дупло не ставил твое перекрытие, тебя с оружием и твои приказы остановиться. Он протаранит колонну перекрытия и поедет отвозить свой заказ. В принципе, о всех темах, что будут в этом видео, напишите свои мысли в комментарии или предложите свои идеи, будет интересно почитать. Government. Кажется, невозможно найти более бесполезную госфракцию. В ее холле можно спокойно спать, так как там всегда тишина и никого нет. Оживить эту фракцию можно при помощи нескольких инструментов. Регистрация браков только через Gov. В принципе, как и в жизни. Возникает вопрос, что делать с церквями? Ну, а что сейчас с ними делать? Добавить лицензию на предпринимательскую деятельность, разрешение на продажу дома. Если в доме прописаны другие игроки или оно оплачено менее чем на 14 дней, разрешение не будет выдано. Идеи спорные, но подразмыслив над ними, можно выйти на что-то другое. Гетто. Кажется, нам скоро придется убирать гетто так же, как и мафии. По сути, криминальные семьи это и есть банды. Значит, надо добавить уникальные механики, которые попросту будут недоступны в семьях. Одна из таких — логистическая поставка. Раз в 3 часа в гетто появляются 5 машин, которые каждый раз расположены по-разному и в разных местах. Каждая из 5 банд должна найти и забрать машину на свою респу. За каждую машину дается определенное количество ресурсов. Каждая банда может найти или отбить как все машины, так и ни одной. Это явно сможет поднять активность для банд и сделать вступление туда понятным. Как мы говорили ранее, семьи уже получали большое обновление. Их ждет еще одно обновление. Ну вот пару мыслей, которые были бы точно не лишними. Создание своих контрактов в семье. Семья делает заказ на какой-то предмет, выставляет необходимое его количество и сумму вознаграждения. Также можно прописать количество участников, которые могут выполнить этот контракт. Грубо говоря, семья хочет создать стальной предмет. Лидер или зам делает контракт на железную руду в количестве 100 штук. Задание может выполнить 10 человек и сразу получить вознаграждение. В итоге мы получаем 1000 руды и 10 человек, которые приняли участие в контракте и сразу получили свои деньги, вне зависимости от того, закрыли этот контракт полностью или нет, так как свою часть в 100 штук отдобыл и сдал. В семейных домах также есть боты, но они обычные манекены. Почему бы не добавить им функционал? Выдавать определенный настраиваемый заряд игроку. Члены семьи подходят к боту, выбирают категорию проводимого сейчас мероприятия. Капт, дроп или же просто ограбление бизнеса. И ему выдается определенное количество брони, патронов, бинтов и оружия, которые в свою очередь заранее настроил лидер. Простите, сейчас снова придется надавить вам на больное, но это просмотр логов об взятии семейных авто. В каждой семье существуют люди, которые берут авто, не заправляют его и где-нибудь бросают. И если кто-то лично из членов семьи не заметит, что тот или иной участник катался на этом авто, узнать, кто его брал, попросту невозможно. С каждого хайранга в семье по лайку на это видео. Закончим это видео несколькими идеями, не привязанными никакой подтеме. Добавление интернет-банкинга для перевода средств между клиентами. Функциональная кобура, при которой только с ней можно будет добавить пистолет, быстрый слот. И к ней же анимацию, как персонаж достает пистолет из кобуры. Возможность в магазине одежды подбирать весь комплект одежды и только после этого оплачивать его полностью, чтобы ты мог сразу посмотреть, как все будет смотреться вместе на тебе. Добавить в кейсы кнопку продажи авто сразу на свалку, чтобы игроку, крутящему много кейсов, не приходилось постоянно спавнить машину на ключики и отвозить ее на свалку. Пусть это будет невидимый эвакуаторщик, который за небольшую фиксированную плату доставляет ваше авто на свалку, а денежку на банковский счет. Кстати, эту идею мне рассказал товарищ Акио. Скорее всего, он где-то ее подслушал, так что не обижайтесь на меня, если кто-то придумал ее раньше. Добавить в настройках F2 предпросмотр ответа от администратора, потому что если ты быстро отписал репорт и у тебя дальше бурно происходит ситуация, не очень удобно лезть снова в обращение, чтобы
чтобы узнать, что он написал. Возможность выставлять на аукцион свое имущество, чтобы даже за обычный бизнес была борьба, и игрок имел возможность в ходе борьбы забрать его, а продавец получить дополнительную прибыль от этой борьбы. Естественно, определенный процент уходил бы аукционному дому. Принты или картинки на одежду. Например, за коины я бы мог нанести на свою майку от 1 до 3 принтов. Например, с фотографией своей любимки. Фотографии проходили бы через модерацию, как сейчас это сделано на билбордах, а мы бы получили уникальные предметы гардероба. Идей еще очень много. Из этого можно, кажется, сделать еще 40 видео. Так что если вам зашел этот материал, напишите об этом в комментариях. И если у вас также есть предложения по улучшению, даже самые фантастические, пишите, я с удовольствием почитаю и оценю.